Люди идут к ним, там не надо ни свести, там не надо а, чистой жизни, ты просто приходишь, и а, бесы э, могут тебе сказать, что было в твоей жизни или что будет, наперед некоторые вещи они все-таки могут говорить. А когда ты обращаешься к Богу, то Бог начинает общаться, общаться с человеком, ну, вот, открывать ему только при условии святости и чистоты. Потому и валят э, к людям, которые, так сказать, добрые ясновидящие. Там не нужно святость, Там ты приходишь, платишь деньги, а может где-то и без денег, и тебе говорят. И потому людей подкупает этого. Не нужно святости, раз. И второе, после посещения этих ясновидящих ты можешь грешить, как и грешил. Тебе просто предсказали и рассказали, что, что будет в будущем в твоей жизни. Поэтому, да, есть ясновидящие, которые вошли в историю. Возьмите Мессинг который отлично все знал, я слушал передачу, и это правда. Правда, он входил в кабинет Сталина, охрана вся стояла на чеку, он взял бумагу какую-то, всем им показывал, и Сталин сказал, чтобы в 10 часов он вошел его кабинет, если он такой, что может э, пройти охрану. И он действительно ровно в 10 зашел в кабинет Сталина. Это потрясло э, Сталина, как это можно. Они могут делать чудеса, они могут творить чудеса. Поэтому, э, если есть, скажем, доброе ясновидище или белая магия, это та же дорога в ад, только чуть другая. Можливо вы чули про такую ясновидицу Вангу. Что можете сказать из этого привода? нічого не скажу. Я в неї не був, але щоб багато такого, що люди відгукувалися. Добро натуральна жінка, яка дійсно знала багато, і сказала і сказала, що лікуйтеся тільки тим, що належить в тій країні, в якій ви живете. Зрозуміли травами, все, все, але вона передгадувала усе і набагато передгадала. Дивіться, вона передгадала, що Гітлер прийде до влади. Вона передгадала, що цей як його Гагарін полетить у космос, що у нас жінки будуть ходити. У Ну, Таких людей, як Ванга, моя особиста думка, одиниці. І вона була якоюсь дуже надприродною силою. А так як зараз всюди в рекламі звертаються якісь ворожки, і це я думаю, що це шахрайство і шарлатанство. От, до Ванга дійсно вона передбачала. Так, як Нострадамус, ну це дуже рідкі якісь. Якісь люди, які були дуже обдаровані свише, що вони передбачали якісь такі грандіозні події. А оце, що зараз запрошують обклеєні слупи, і все в місті, що ми вам допоможемо, ми вас вилікуємо. І взагалі, я в це не вірю і не раджу нікому до цього звертатися. І тільки в релігії, тільки в Біблії можна знайти відповіді, допомогу і підтримку. Когда я не был с Богом, меня интересовало это, как и каждого человека. А сейчас я понимаю, что она не есть служитель Божий, она есть служитель сатаны и дьявола. И поэтому в данный момент я не интересуюсь ни ей, ни этой тематикой. Сьогодні проблем в житті людей не бракує, і люди звертаються не тільки до екстрасенсів, не тільки до ворожок, шукають якихось е цілителів або нових методів лікування, гомеопатія, тібетська медицина, акупунктура, ще якісь новітні чи стародавні засоби. Як ставитися до цих методів вирішення проблем? Знаєте, я зустрічав людей, які лічились, скажімо так, восточними методами. Да? И я скажу, что та же, та же ситуация, тоже та та же демоническое все. Почему? Потому что корни вот всех этих направлений ⁇ это язычество. А язычество по своей сути, это святой Петр сказал, там разврат, там опьянка, и там интересное слово в русском переводе Библии ⁇ нелепое идолослужение. А поклонение идолам ⁇ это всегда поклонение бесам. Так что э, в мире есть одно только спасение э, через Иисуса Христа. Там написано так, что нет другого имени э, под небом данного человека, которым мы спасаемся. Это имя Иисуса Христа. Поэтому э, все эти восточные направления, они имеют языческие корни, а все язычество покли... поклоняется идолам и за ними стоят бесы. Поэтому это оттуда. Притом, ну, давай я случай расскажу из жизни. А девочка пришла одна, полусумасшедшая, 18 лет. Она где-то слышала о служении нашем, пришла и говорит, вы можете вот что-то сделать, а у самой мозги плывут. Я говорю, а в чем дело? Ну, она пришла, начала рассказывать, медленно, так медленно-медленно, речь плывет, начала рассказывать. Она увлекалась гуру, восточными, она много читала, она посвящала себя, она приносила там курения какие-то этим восточным богам, Кришну, Вишну, там и еще что-то, и занималась и Индией, и Китаем, и в результате она стала вот в таком состоянии. Мы начали молиться, молиться с ней, молиться с ней. Мы сразу просим, чтобы человек исповедался, мы молились, их легче стало. Мы долго молились, она уходила, приходила, легче стало. Потом э, наступил такой момент, что сколько не мол, молимся, а бесы не уходят. Я спросил у нее: ты все исповедала? Исповедать это рассказать грехи свои и отреться от них. Она говорит: да. Волос, да, да". Ну, mm -hmm. она должна признаться, перед mm -hmm. служителем mm -hmm. и отреться от mm -hmm. этого. Просто отреться. Mm -hmm. Я говорю, все исповедовала. Она говорит, да. Я говорю, ну я не знаю. Она начала плакать, я все исповедала, почему Бог меня не освобождает. Я говорю, я сам не знаю, почему это происходит. Потому что я на все вопросы не знаю ответа. Она встала и ушла уходить. И когда она только поднялась, только подошла к двери, Бог моему сердцу говорит, не выйдет, пока не отдаст до последнего кондранта. Ну, цитата из Библии. Я говорю, иди сюда. «Садись». Она села, я говорю, «Послушай, Бог сказал мне, что они не выйдут из тебя, бесы, пока ты не отдашь до последнего Кондранта». Она говорит, «Это что?» Я говорю, «Это, «Это значит, надо признаться в том э -э стыдном, что ты пытаешься скрыть». Ну, она начала плакать и начала рассказывать некоторые вещи. Я говорю, «Пока ты не откроешь все, Бесы не будут уходить, они держатся внутри за неисповеданные грехи. Ты должна понять, что бесов можно изгнать только тогда, когда всю грязь, все грехи, которые внутри тебя, ты открываешь перед Богом, ты от каждого отрекаешься, ты принимаешь Иисуса Христа как личного спасителя, и только тогда ты можешь быть освобожденным, и это будет борьба. Это не так, что пришел, помолились, кто-то громко сказал, во имя Иисуса Христа, демоны, выйдите. И они сказали, ну ладно, мы пошли. Нет, это борьба иногда, иногда люда очень серьезная. Иногда мы молимся долгое время за человека, пока человек получает освобождение. Это придет в церкви люда. Это придет, потому, потому что мы идем к очень тяжелым временам, когда демоническое заполняет молодежь когда э, интерес вообще к библейскому христианству любых конфессий падает материализм плюс интерес к сверхъестественному и это будет приводить к тому, что мы будем жить в более демонизированном мире. Чи не цим можно пояснити появу в литературе, в киноместестве, масса творів с мистичным. Да, с мистом да, Гарри, того, Поттер, Гарри, Поттер, Поттер, да, да, Гарри Поттер, возьмите, и зачитывается молодежь и миллионы или десятки миллионов тиражи и читают это все и, и, и дочитывается до того, что начинается самоубийство. Более того, посмотрите компьютерные игры, дети играют до такой степени, что наступает одержимость. Разум покидает человека. Последнее в газете как-то вычитал 12-летний 12 мальчишка играл какую-то игру и долгое время. И долгое время. Отец подошел и вырвал шнур из резетки, чтобы он перестал играть. 12-летний мальчишка пошел, взял нож и зарезал отца. То есть демонизируется весь мир через рок-музыку. Через грязную литературу, через э, э, секс-индустрию демонизируется весь мир. Ведь, Люда, посмотри, что делается. Телевидение учит ли честности, доброте. Учит ли почтению к родителям, почтению к старшим, учит ли нравственности, учит ли тому, чтобы э, молодые люди уважительно относились к седовластым? Нет же, у нас ценности меняются. И все, что грязное, что греховное, что разлагается, делается, а, делается а, доступным и более того, оно восхваляется. А вот честный, умный, совестливый человек уходит на задний план. Скоро придет время, когда честному, умному и совестливому человеку будет страшно жить в этом мире. Потому что демонизируется весь мир. Притом это по всем странам. Разная скорость демонизации, но по всем странам мы живем в преддверии Антихриста. И чтобы пришел сын погибели, Антихрист, надо, чтобы человечество было разложено полностью. Семейные ценности должны быть полностью истреблены. Верность, любовь, порядочность. И чтобы люди э, жили э, знаешь, по принципу древних греков. Будем есть и пить, потому что завтра умрем. Нічого совісліво. Будемо жити, як, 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 що хочеться, то і будемо робити. Чому сьогодні так багато демонічної містики в телебаченні, в кіно, в іграх комп'ютерних і до чого це може призвести? Я в комп'ютерні ігри не граю, комп'ютер не заглядаю. так що я… А Телевізор дивитися. Ну, ну, ці фільми може не дивитися, але самі знаєте, які зараз фільми. Сучасні. У мене нема часу на тому. До добра воно не приведе. Я вважаю, що це все треба заборонити, як було при радянській владі. Що діти повинні дивитися тільки те, що їм повинні вони дивитися. Захоплення і цими іграми, і цією фантастикою, і бойовиками це людину як духовно знецінює. Людина перестає вірити в свої сили, і вона погружається в якийсь мір абстракцій. І там живе, і там. мрії, і там зовсім будує інше життя, напевно, легше, без проблем, без нічого. Вони, люди Фантастичному світі зовсім інакше себе відчувають, Розумієте, Вони собі зовсім інакше. Вони там сесині, вони там бетмени, Вони вирішують ці проблеми, і навіть проблеми всього світу і допомагають цим зовсім інакше. Люди себе там почувають. Говорилось в пророчестві о тому, що в останні часи умножиться беззаконня. І ми зараз живемо з однієї в епоху благодати, а з іншої сторони умножилось беззаконня. І тому виходить, що це все так розцвіло очень сильно. До чого це може призвести? Догибили душ людських, Якщо не вірують, не покаяться, то Слово Боже горить широка дорога. І... Просторен путь, ведущий в погибели, многие идут по нему. Поэтому если человек не отыщет того пути к Богу, к спасению, то, к сожалению, погибнет душа. Розповідаєте дуже цікаві речі, однак іноді знаходяться люди, які зовсім не вірять в цей духовний світ, і вважаються вигадками, байками, а деякі люди навпаки настільки підозріливі, що всюди бачать вплив цих духовних сутностей. Де як знайти істину, як не помилитися? Ну, я історію одну розкажу, а потім вже коснемося і питання. Одна жінка жінчина <світка> зі мною. И говорит, я вам расскажу историю, я говорю, пожалуйста, но говорит как. Я вот захожу в свою квартиру, утром выхожу, и ручка полностью мелом намазана. Заходила нормальная ручка, выхожу утром мелом намазана. Я поняла, что соседка напротив ведьма, и что она колдует на меня. И я, значит, что сделала? Я возле глазка всю ночь дежурила, чтобы э, видеть, как она пойдет, и э, мелом будет намазывать мою ручку. И потом ее застать. Ждала, ждала, говорит, уже пол шестого пошла, легла, утром вышла, все-таки ручка намазана. Она пошла к ней, высказала, что ведьма, ты должна знать, что я хожу в одной из конфессий христианской, ты мне ничего не сделаешь, ну и так далее. Это говорит сумасшедшая, что ты, что ты говоришь, ты думаешь, что ты говоришь. Я, какая тебе ведьма? Но, говорит, я еще ночь одну прождала, две ночи прождала, ничего нет. Потом я пригласила руководителя той церкви, рассказала ему всю историю, рассказала, что и молилась.